Добрый день, вы смотрите YouTube-канал 7 на 7. Меня зовут Максим Поляков, и я очень рад приветствовать кинокритика Антона Долина. Сегодня у нас в гостях. Антон, добрый день. Да, привет. Я начну с простого вопроса. Скажите, назовите три русскоязычных фильма этого года, а, самых главных, по вашему мнению, самых заметных, по вашему мнению, и коротко поясните, почему именно они. Ну, давайте я вам на простой вопрос простой ответ. Я русское кино почти что не смотрю, очень мало смотрю. Я не живу в России, знаете вы об этом или нет, но российское кино, производимое сегодня в России, показывают только в России. То есть не существует никаких каналов, по которым можно его легально увидеть, например, в Латвии, где я живу, или в Германии, или Франции, где я периодически бываю. Российское кино и раньше почти не бывало в прокате за пределами России. Ну, бывало, но очень редко, очень мало какое. И, скажем так, всегда это были две разные картины, отличающиеся друг от друга. Российское кино внутри России и его восприятие. И то российское кино за год, на которое могли обратить внимание, ну, скажем, там, кинокритики других стран. Я не говорю про публику, публика широкая о нем и знать не знала, но вот даже кинокритики. Кинокритики видели те два-три фильма, которые отобраны на какие-нибудь крупные фестивали, и там, допустим, произвели какое-то впечатление. Получили призы или заслужили интересные отзывы. Вот. В России награждали, так было всегда, и в былые времена, и в 90-е годы, например, награждали, смотрели совершенно другие фильмы. Ну а так, если от всего, что я сейчас наговорил, немножко отрешиться, я три фильма могу наскрести с трудом, но это не лучшие три фильма, а просто те три фильма, которые я посмотрел. Ага. Это «Мастер и Маргарита» Михаила Лукшина, несомненно, блестящая картина, ну, о ней много уже сказано. Это «Фрау», замечательный, мне кажется, фильм Любови Мульменко, очень талантливый, добравшийся, к счастью, до проката в этом году. И это «Каникулы» Анны Кузнецовой. Только что посмотрел, совсем свежая картина. Точнее говоря, она вообще не свежая. Ее начали снимать еще до вторжения России в Украину. Но вот она зрела долго. Сначала в процессе постпродакшена до премьеры фестивальной. После премьеры фестивальной больше года ждала права прокатываться, то есть получение прокатного удостоверения в Минкульте. Ну и теперь, наконец-то, вот вышла на экран. Если говорить не про картины, а про сериалы, с этим попроще. Какие сериалы вы смотрите? Вот мне продюсер наша подсказала, что «Преступление и наказание» вы не смотрели и, возможно, даже и не Ну, собираетесь смотреть. А что с другими сериалами, например, там, не знаю, «Плевака» или «Столыпин», «Любовь Советского Союза»? Вот какие-то такие заметные сериалы внутри страны. вы знаете, я вот Сёгуна смотрел, и то было трудно. Трудно было это выдержать столько часов подряд. А вы говорите «Плевака». Ну, как бы, это кем надо быть, чтобы смотреть «Плевака»? Главное, для чего? Я понимаю людей, у которых нет доступа к Сёгуну, и они смотрят «Плевака». Вот. Ну, это драма, можно посочувствовать. Но у меня же нет такой драмы. Вот. Понимаете, это совершенно, честно говоря, не нужно для работы, и трудно себе представить, как это делается для собственного удовольствия. Для чего? Вы смотрели для удовольствия «Плевака» и «Столыпина»? Что скажете? Не, «Плевака» не смотрел, «Столыпина» посмотрел пару серий. Ой, слушайте, вот тогда интересно, расскажите, зачем? Я увидел отзывы, увидел противоречивые отзывы и решил посмотреть, ну, что это такое. Мне было интересно как раз вот чем живет, как сейчас снимают российские мастера, авторы, если их так можно назвать. Вот. Но мне быстро интерес пропал. Я думаю, я подозреваю, что российский зритель, я думаю, он интереснее, чем кинематографисты. Точно живет не сериалом «Столыпин». Такое у меня есть подозрение. Вот. И не сериалом, кстати, «Преступление и наказание», который не смотрел. То есть зрители что они смотрят? Они смотрят просто теперь пиратским образом тот же самый Голливуд, что и раньше. Если российское что-нибудь, то какую-нибудь «Чебурашку» или «Бременских музыкантов». Что-то очень большое, легкомысленное, развлекательное. А исторические сериалы, в которые во все, говорю не глядя, отважно, в которые во все вплетена идея о том, как же прекрасно самодержавие на Руси, ну, кто-то смотрит, потому что телевизор фоном работает, пока ты рубишь салат оливье. Вот, таких людей, наверное, много.
Кто-то смотрит, потому что привыкли что-то смотреть. Но это не имеет отношения прямого к развитию киноискусства, к каким-то мыслям, которые интересно обсуждать, к потребностям аудитории. Потребности аудитории, чтобы ей поскорее вернули обратно Дэдпула, Барби. Вот какие потребности аудитории. Они же нормальные люди в основном в аудитории. Вот. А Так. я тут вспоминаю такую историю, что когда был подростком, это были 90-е, по телевидению показывали сериал «Ермак», и тогда для меня это была такая приключенческая история, растянутая на несколько серий. Я несколько лет назад, прочитав отзыв про этот сериал, включил еще раз немножко пересмотреть и увидел там совершенно сейчас для меня неприемлемую имперскую оптику, как чуть ли не сами эти народы сибирские приходят к Ермаку и говорят: возьмите нас, пожалуйста, под свое крыло и так далее, да, и там вот это вот самодержавие, все вот это, вот весь пакет там можно было Конечно. увидеть. Да, да. И я в этот момент удивился, что как раз приключенческая история для меня стала совершенно другой. Ну вот это то, как мне кажется, о чем вы говорите про и Столыпина и все остальное. Но Опыта. еще раз, я считаю непрофессиональным обсуждать и осуждать, тем более, не дай бог, кино или сериалы, которые не смотрел. Даже если они при проверке окажутся чудовищными, пока не посмотрел, какой смысл это осуждать. Но Ермак, тут же достаточно того, что просто о нем делается кино или пишется книга. Ермак – это человек, который занимался, вот, герой освоения Сибири. Что такое освоение Сибири? Это подчинение и уничтожение коренных народов, которые там жили столетиями, тысячелетиями, жили, существовали, имели свою цивилизацию, языки. И потом это все было либо как бы подчинено, либо уничтожено. Это огнем и мечом все делалось. И я не представляю, то есть я не представляю, я представляю, как в другом социуме, не в нынешней России, можно было бы снять фильм про Ермака иначе. Вот Мел Гибсон снял фильм «Апокалипто». Может быть, вы видели. Мгм. Он весь рассказывает о том, как живут индейцы до Колумбовой эпохи. И там много всего. Там и приключения, и любовь, и человеческие жертвоприношения. Не то, что там все прекрасно. Там просто целый мир. А последний кадр, когда плывут корабли с крестами на парусах. И мы понимаем, что этому миру все, конец. Так можно было бы снять и про Ермака. Скажите, вот вы сказали, что сложно вам смотреть российские фильмы с сериалами «Другая история», а вы до сих пор считаете себя российским кинокритиком в широком смысле слова? Ну вот широкий смысл здесь является самым интересным аспектом. Что такое российский? Как бы, что это обозначает? И какой я кинокритик? Мы исходим из той предпосылки, что человек обязательно к какой-то стране или какому-то народу принадлежит. Если из нее исходить, то я российский и всегда буду российский. Можно, если кому-то от этого легче, назвать меня московским кинокритиком, например. Я родом из Москвы. Это вот моя родина. И вряд ли когда-нибудь это изменится в моем сознании. Ну, только если какую-нибудь лоботомию сделать. Иначе это навсегда в тебе. Но в остальном «Медуза» – это российская СМИ? Наверное, нет. Оно не в России существует, не в России финансируется. Распространяется оно везде, по всему миру, а существует оно вот в Латвии. Ну, это что, латвийская СМИ? Но если под латвийским иметь в виду, которая пишет только по-латышски и в основном о местных новостях, то тоже нет. Ну, наверное, я в этом смысле международный кинокритик, русскоязычный кинокритик. Но можно называть меня российским. Я от этого не бегаю. Когда люди начинают бояться слова «российский» и боятся к себе его применить, потому что за это якобы может прилететь, это тоже мне неприятно. Вот. Это моя идентичность, русский язык, российская культура – это то, из чего я состою. Вы вместе с командой делали журнал «Искусство кино». Эта история завершилась наверняка, это я мягко так скажу, не так, как вам бы хотелось. Сейчас вы за рубежом. У вас, как мне кажется, огромный символический капитал и большая аудитория, та же «Медуза», и ваше видео на YouTube, и те программы, YouTube-шоу, куда вы приходите в гости. У вас появилось за эти 2,5 года после начала полномасштабного вторжения России в Украину желание сделать что-то свое, что-то новое? Ну вот, в смысле, был журнал, сейчас журнала нету, по-другому, искать другой язык, может быть, искать другие формы.
Ну, было бы здорово, если бы сейчас появился кто-нибудь, кто мне предложит сделать какой-нибудь журнал на киношную или культурную тему вне России. Но, честно говоря, это какая-то утопия, которая мне не представляется сию секунду осуществимой. То есть это кто-то должен захотеть на такое бесполезное дело выкинуть очень много денег, не вернув ни копейки из них. Да, наоборот, мне кажется, свое у меня появилось в момент отъезда. Потому что, ну, искусство кино – это было общее дело. Я был главным редактором журнала, но журнал мне не принадлежал же. И журнал существует с 1931 года. Это ему скоро 100 лет будет. На этом фоне, ну, мои эти 5 лет, что я им руководил, это так маленький какой-то огонек, какой-то светлячок пролетел и погас. И в вековечной русской тьме. Но в целом очень неприятно и невозможно, наверное, иметь какие-то взгляды там оппозиционные в той ситуации, когда за тобой команда, и ты думаешь, а что будет с ними? Вот я выскажу что-нибудь там в Фейсбуке, а за это придут с обысками, допустим, там, в искусство кино. Поэтому я рад, что больше я не там, у них свой путь, и я за ним не слежу подробно. Может быть, к счастью, может быть, к сожалению, не знаю, не слежу. Что касается моих собственных проектов, знаете, я уехал меньше 3 лет назад. Вот в марте следующего года будет 3 года. У меня за это время вышло 3 новые книги в 3 разных издательствах. Я выступаю бесконечно по всему миру. Только что я был в Америке, я за 3 недели 22 раза выступил в разных городах и штатах. Я не знаю, вы думаете, надо еще больше? Я не знаю ни одного человека, который 3 книги написал за 2,5 года существования вне русскоязычного читателя, вне как бы издателей, да я новых издателей как бы себе здесь нашел, а они меня нашли. То есть это совершенно новые, неожиданные проекты для меня. Еще и на фоне жизни в незнакомой стране, в съемной новой квартире, где оказалось вынужденным образом обустройство дел с, не знаю, счетами, страховками, документами для всей семьи и себя. Мне кажется, что, наоборот, у меня жизнь какая-то непристойно сверхнасыщенная. И профессиональная, и семейная. То есть я не знаю никого, у кого она настолько же насыщенная. И, в принципе, даже врагу это не пожелал бы. Давайте к другой теме. Я понимаю, что вас об этом уже спрашивали, о том, как относится к кино о России и из России на международных фестивалях. И, наверное, этот вопрос был очень частый в первый год полномасштабного вторжения. Вы прослеживаете какую-то динамику? Как менялось это отношение? Да, пожалуй, я прослеживаю динамику. Я бы сказал, что от довольно неразборчивой, беспорядочной и очень эмоциональной принципиальности, ничего русского мы не хотим не видеть, не слышать, фестивали, да и мировой прокат перешли к такой вялой толерантности. Ну и что, мы будем их запрещать и не показывать только потому, что они из России, а вы докажите, что они за Путина и за войну. Это доказать практически никогда невозможно. Вот. Кроме того, голоса украинцев, которые призывают к бойкоту, протестуют, в первый год войны, во второй были слышны очень громко. Сейчас, очевидно, и сами украинские активисты многие устали бороться с этими ветряными мельницами. И на фестивалях, ну, их слышат, как слышат кого угодно, но в одно ухо влетает, в другое вылетает. Вот. Тем не менее, фильмы, спродюсированные и сделанные российским государством, они не показываются за пределами России. Ну, то есть, частным образом, может быть, да, но в прокате, на больших фестивалях этого нету. Все-таки на сегодняшний день это государство, ведущее в понимании Запада, всех европейских стран, например, где в основном именно в Европе фестивали находятся. Это государство, ведущее страшную несправедливую войну. И если это государство заодно часть бюджета себе откусила, чтобы сделать кино, пусть даже самое гениальное кино на свете, никто не хочет это кино показывать на сегодняшний день. Знаете, если война продолжится еще там года 3, не дай бог, и через 3 года такие фильмы будут показываться, это меня совершенно не удивит. Но даже в самые лучшие времена российского кино и до 2014 года фильмов российских в мировом как бы вот этом поле зрения было очень мало каждый год. Ну, 2, ну, 3, ну, 5 картин. 5 картин – это прям почти непредставимо. Целых 5 российских фильмов где-то показали.
Сейчас их один или два. Но вот это один-два вырастут до пяти, допустим, через год или два. Никто почти этого не заметит. Это наш провинциальный российский взгляд, что российские фильмы покоряют мир. Ну, а в Индии кто-то кричит, индийское независимое кино покоряет мир. А в Непале говорят, непальское независимое кино уже сейчас поставит мир на колени. Целых два непальских фильма в этом году и один еще попал в лонг-лист Оскара. Да, до шорт-листа не добрался, но в лонг-лист для Непала впервые. И это все правда. Это не неправда. Просто мир, он многополярен, огромен. И, простите, Россию как важную в кинематографическом отношении страну никто не рассматривает с конца 80-х, что ли. Вот тогда была перестройка. Последний, по-моему, такой всплеск, это был 90 или 91 год, когда российское кино, там, в тех же самых Каннах было всем интересно. Но с тех пор не было такого момента больше, ни одного. Отдельные фильмы, отдельные авторы иногда, да, но они того заслуживают. Звягинцев или Сакуров, конечно, заслуживают. Но глобально, как индустрия, как какое-то течение, движение, конечно, нет. Ну и отдельно смешно, когда про фильм «Анора» говорят, что это там победа наших. Очевидно, что для всех, кроме россиян, для всех остальных людей в мире, «Анора» это сугубо американский фильм. Сделанный американцами, очень по-американски, во всех отношениях. Он и по-американски поверхностный, и по-американски профессиональный, и по-американски трогательный. В России никогда не могли бы снять такой фильм, как «Анора». Никогда. Ни через 100 лет там его не снимут. Да, извините, я как раз хотел про Анору спрашивать и открыл страничку на одном из сайтов. Коротко про сюжет. Молодая стриптизерша из Бруклина внезапно выходит замуж за сына российского олигарха. Узнав об этом, родители парня вылетают из Москвы в Нью-Йорк. Они готовы на все, лишь бы расстроить этот брак. В России, как мне кажется, это кино зрителю понравилось. Ну, тем, кто, да, посмотрел его. И это такой какой-то, мне кажется, интересный взгляд со стороны. Россияне увидели на себя. Вы более, ну, в смысле, вы более критично, да, про это говорите, про этот фильм? Мне не очень нравится. Но он нормальный, он не какой-то криминально ужасный. Просто, на мой взгляд, русских и армян, которые там тоже присутствуют, важные участники сюжета, их там использовали в качестве ходячих стереотипов. Артисты сделали все, что от них зависит, и Марко Дельштейн, и Юра Борисов в особенности, чтобы, ну, как бы одеть какой-то плотью вот этот скелет стереотипа. И плоть, ну, да, тут она посимпатичнее, тут она поубедительнее. Вот. Но вообще автора, и тоже ничего против этого я не имею, интересует, по-моему, только героиня. Что она вот такая стриптизерша, легкомысленная, продажная любовь, а потом она начинает бороться за свое достоинство, а потом она все равно, конечно, капитулирует, потому что как еще? Перед силой, перед деньгами ты можешь только капитулировать. Да вот. Это трогательный сюжет, интересная героиня, очень хорошо сыгранная Майки Мэдисон. И все русские вместе взятые на ее фоне несколько блекло выглядят, хотя я очень-очень уважительно отношусь к таланту Юры Борисова, он вообще прекрасный артист. Ну и кроме того, он уникальный в истории российского кино артист. Это единственный человек за всю историю нашего кинематографа, который сыграл главную роль в Гран-при Каннского фестиваля в фильме «Купе номер 6», и потом главную роль в «Золотой пальмовой ветви» в фильме «Анора». Это один фильм финский, другой американский, а он и там в главной роли. Это, честно говоря, нереальная карьера. И сейчас ему не хватает только Оскара. Пусть получит. Сейчас снять независимое кино, кино с критическим взглядом внутри России практически, ну, невозможно. Я говорю практически для подстраховки здесь, да. Система финансирования такова, что, ну, там много у государства, у чиновников, у Кремля есть механизмов для того, чтобы весь этот процесс сорвать. И денег касается, и производственного процесса касается. Как вы считаете, каким образом сейчас независимое российское кино, независимые российские авторы переживают войну, вот этот период? Ну, я знаю, как они переживают. Очень трудно они переживают. Они же все люди, им же надо как-то выживать и кормить себя, и в некоторых случаях свои семьи. Ну, есть разные способы. Кто-то работает над сериалами для стримингов в основном, не для больших федеральных каналов. Считается, что это зона относительной свободы. Кто-то снимает, ну, типа там, видеоклипы или рекламу, это тоже способ заработать. То есть не делать большого кино, и как бы там нету той содержательной стороны, которую надо в борьбе с цензурой отстаивать.
Кто-то все равно снимает свои независимые фильмы. Ну, рисков больше, но за риск отвечают продюсеры, которые вкладывают деньги и следят, чтобы в фильме не было крамола. Вот, ну, то есть какие-то, как в советское время, там у Тарковского. Тарковский снял 7 фильмов, 2 из них за границей, то есть 5 фильмов в СССР. И примерно 25 фильмов придумал и не снял. Ну вот сейчас у них у всех не снятые фильмы, они придумывают. Пока про какой-то фильм не говорят, ладно, здесь мы вам даем зеленый свет. И дают. Вот. Кто-то пытается, уехав за границу, поднять бюджет и снять проект там. Пока что это удалось только Кириллу Серебренникову с фильмом «Лимонов», и то прокатная судьба этого фильма совершенно не ясна, и фильм снят на английском, российским фильмом это не назовешь. Вот примерно так, такие алгоритмы. Они разные для всех, все они не очень-то радостные, но людей, которые как-то так густо взяли и продались режиму и снимают какую-нибудь пропаганду, а только что получали главные призы на там кинотавре, условно говоря. Таких людей есть человека 3, я их знаю, и я не буду их называть. Даже не знаю, на самом деле, из каких чувств, никакой солидарности или сочувствия у меня к ним нету, но просто не хочу. Как вы думаете, нужна ли альтернативная система финансирования? И если да, то как она может быть выстроена? На самом деле она есть. Есть фонд Кинопрайм, это фонд, который открыл и финансирует Роман Абрамович. Там денег больше, там больше денег на независимое кино, чем у государства. Но для мира имя Абрамовича так же токсично, как Минкульт России. С этим ничего не сделаешь. Справедливо это или нет, другой вопрос. Но каждый раз, когда какие-то поклонники Абрамовича или его продюсерской деятельности пытаясь об этом заикнуться, разумеется, в ответ они получали ушат помоев с криками «Абрамовича убийца и злодей», иначе иного мы слышать не хотим. Ну, война, вот так вот, такие у нее издержки. Вот. Кроме Абрамовича, появится ли человек, который готов рисковать деньгами, потому что этот фильм не получает прокатное удостоверение, это огромный риск, рисковать деньгами для съемок кино внутри России, которое не было бы априори подцензурным, да, сделать что-то такое вот нецензурное, вложить в это свои деньги, рискуя тем, что эти деньги никогда не вернутся, ну, это должен быть какой-то совсем такой Робин Гуд. Не знаю, я таких не знаю. Поразительно, что Абрамович продолжает это делать. Мне казалось, что тема войны в Украине, она настолько большая, что для тех людей, тех мастеров, которые уезжают из России с хорошей идеей, с хорошим питчем, казалось бы, там шансов больше получить финансирование, чем... Смотрите, давайте простой вопрос вам задам. Давайте перейдем в режим такого более короткого диалога. Давайте. Вот, допустим, есть такой режиссер, знаменитый режиссер X, который хочет снять фильм в Европе, да, мы считаем, например. Угу. Снять фильм про нынешнюю войну. На каком языке такой фильм снимается? Простой вопрос. Да. Хороший вопрос. Но здесь либо английский, либо Да, режиссер может ставить на русском. Но на вообще на английском. русском. Внимание. Нет, ну на английском или на русском? Давайте сыграем в эту игру. Допустим, на английском. Мгм. Знаете, какая была главная претензия к Лимонову, Серебреннику? Хотя Серебренников знаменитый режиссер. По всему миру ставят. Бен Уишел в главной роли. Говорили, фильм про русского поэта. Ну почему по-английски? Фильм не нашел себе дистрибьюторов почти нигде. Он все еще не вышел нигде. Потому что он по-английски. А теперь представьте себе фильм по-русски. Как вы думаете, фильм, снятый за какую-нибудь смехотворную сумму, например, за 3 миллиона долларов или евро, но это вообще плевок в качестве бюджета фильма. Сколько миллионов такой фильм может в европейском прокате собрать, если он на русском языке? Фильм на русском языке сколько может собрать вне России? Вот ни в России его никогда не покажут, ни в Беларуси, ни в Украине. Только во всем остальном мире. Соберет ли такой фильм 3 миллиона? Как вы думаете? Нет. Теперь вопрос. Кто свои 3 миллиона из кармана выложит на эту благородную идею, зная, что эти деньги к нему не вернутся? Кто этот человек? Ну да, вряд ли мы можем многих назвать. Скорее, не назовем. Ну, как, если это кто-нибудь русский, кто хоть как-то связан с Россией, то этот человек, во-первых, токсичен для остального мира, во-вторых, в России его могут покарать за то, что он 3 миллиона свои вложил в такое кино. А если это европеец, нафига он будет это делать? В русскоязычный фильм вкладывать деньги такие, без надежды их вернуть обратно. Ради чего? Вот и все. Это просто неосуществимо, технически неосуществимо. Наверное, если бы был шанс
Для честного русского режиссера уехать в Европу и снимать там честное кино, всю правду про войну, были бы где-нибудь места, где берутся деньги на это, все бы уже поуезжали. Вообще все. Самый момент, да, снять такое кино, выиграть какой-нибудь фестиваль, премию, здорово. Кто тебе даст на это деньги? Каким образом? Хорошо, а если будешь снимать фильм по-русски, допустим, вот тебе деньги даже дали. Как вы думаете, сколько есть крутых, знаменитых, прекрасных артистов русскоязычных, которые в таком фильме не побоятся сняться, сыграют? Сакуров хотел открывать свой курс в Ереване, но его там в силу разных причин практически в последний момент отменили. Для меня это, когда я прочитал новость об этом, это было своеобразное, ну, как бы, я очень огорчился, да, ударом это не назовешь, конечно, но это было большое огорчение. Потому что мне казалось, что Сакуров, самая главная цель, миссия, что ли, его в том, чтобы передать свои знания, да, передать тот опыт, который у него есть. Мы видели, какие плоды приносили вот эти курсы и школы, которые он делал. Скажите, а как вы думаете, сохраняется ли преемственность старой и новой школы, российской школы, независимо от того, в России ли это, или вот, например, как Сакуров хотел сделать в Ереване, за рубежом? Мне кажется, никакой российской школы не существует, это миф. Ее просто нет. Не знаю, была ли она когда-нибудь, может быть, какие-то давние поколения была, но точно она не возникала вот этот период после СССР. Есть отдельные люди, которые способны стать прекрасными педагогами. Александр Николаевич Сакуров, как выяснилось, выдающийся педагог. Мы видим это все по результатам. Вот, его выпускники очень разные, прекрасные режиссеры. Молодежь, которая делает очень зрелые, серьезные художественные фильмы. Вот, он один такой, и есть только и отдельные люди. Вот, своим авторитетом, своим опытом они способны сделать много. Но для этого должна быть придумана какая-то модель. Сакуров, как я понимаю, например, не хочет принципиально, а может быть не может почему-либо эмигрировать из России. Одной ногой стоять в России, быть там, а другой где-нибудь преподавать в другой стране, даже в Армении, как бы дружественной стране, там, не знаю, полудружественной, не знаю, как на это сегодня Россия смотрит. Видимо, оказалось, это что-то неосуществимая модель. Вот, но я думаю, что вообще все, что сделано, начиная с 24 февраля 2022 года, раньше, конечно, тоже, но в особенности за этот период, это все действия, направленные на разрушение всего, что только можно разрушить. Намеренно или нет, я не знаю, мне трудно сказать. Но российские власти разрушили все, и вы говорите, преемственность там режиссерской школы. Да это в списке разрушенного на 700-м, 800-м, 900-м месте по значимости. То есть это вообще ничто в сравнении со всеми остальными разрушенными институтами. И это разрушение продолжается. Оно, можно сказать, только началось. Вот. Александру Николаевичу желаю стойкости и удачи, конечно. Антон, говорю спасибо вам огромное и призываю снова наших зрителей подписаться на YouTube-канал. Есть Telegram-канал, тоже вы публикуете там. Я подписан, да, подписан давно. Публикуете Спасибо. и новости кино, и какие-то свои личные истории, я это так их называю. Всем еще раз напоминаю, что с нами был кинокритик и инди-музыкант Антон Долин.